Рождество с праздником. Еду домой из обители Чихачева. Был у старца Аники. Перед Новым годом пришла мысль, что что-то не хочется мне никаких гостей, ни в гости. Тем более там брату во Христе нужна была морально-психологическая помощь. Решил поехать. Во славу Божию, трудиться, молиться, очиститься. Вчера был у батюшки на приеме. Он такие полезные вещи сказал, которые на всю жизнь будут полезны. Говорит, что, говорит, толку вы просите верующих верных жен, если вы из них делаете неверующих? Ну да, так и получается, что муж, который уверовал, а рядом с ним просто верующая, как они говорят иногда про себя, без фанатизма, да, ей тяжеловато приходится таким неофитом. Он же хочет всех покрестить, рассказать о Христе, о заповедях, как полезно жить по Евангелию, читать Евангелие, знать Евангелие. И начинает досаждать. Досаждает, пока семья не рухнет. Виноватых можно долго искать. Ну, вот, например, в Чихачеве я видел семьи. Ну, жена красавица, умница. А муж зэк, алкоголик, наркоман. Вот она его не бросает, не предает. И что интересно, эти люди, они меняются, приезжая в Чихачево год за годом. Смывается с них вот эта грязь. Они не то что наркотики бросают, они алкоголь бросают, курить бросают. Даже слова матерного у них не услышишь теперь. Так вот Господь переворачивает жизнь в таких сильных местах. И скажите, а где у нас еще в России живет какой-то старец? Ну, слышал я тут там о протестантах, Бог им судья, что они там делают. Ну, скажите, много ли у нас мест, куда приезжают обдолбанные наркоманы и их поднимают? Много ли у нас мест, куда приезжают пьяные и их поднимают? Поднимают буквально за 2-3 дня. С тяжелейших запоев просто. С тяжелейших. Я лично общался, видел ребят, которые пили по несколько лет. Кто-то там, минимальный срок там полгода вообще не выходил из запоя человек. Приехал весь трясущийся, пьяный. И через неделю уже прыгает, бегает. Да, он трясется. Потихонечку. В некоторых местах и при определенных обстоятельствах подтрясывает его еще. Тем не менее, вряд ли в какой-то больнице бы им занимались. Вот так вот. Оттуда, откуда только силы берутся. И работает. И на литургии встает. Лайн 2. 3 часа еще стоит на литургии, соборуется, причащается. В общем, место необычное. А средства массовой информации кричат: секта, секта. Ага. Ну, для вас секта.
Для тех, кто мало что понимает, считает только, что он знает, он умеет, он все понимает. Приедьте, возьмите интервью у ребят, которые там живут, которые не первый год туда ездят. Если бы не это место, их уже на земле бы не ходили уже. В аду давно жарились. Ну, веровдушные, они же в это не верят. Агностики всякие и так далее. Тем не менее, вот, все не просто так. Когда человек меняется, у тебя на глазах меняется. Важно только захотеть. Слушал несколько историй лично людей, которые за 5-10 лет меняли свою жизнь. Причем один человек, допустим, приехав сюда пьяным, побыв один раз на литургии, вышел, ощутил благодать, которую запомнил на всю жизнь. Он потом снова падал, сел в тюрьму, но когда он вышел, через 5 лет, он вспомнил о той благодати, которую он почувствовал, и вернулся. И стал меняться, стал приезжать. Так потихоньку шли наркотики, алкоголь. Шел табакокурение, шло. Даже батюшка ему по губам дал. Не говори много. Ты своим досаждением, наоборот, жену от Бога отворачиваешь. Не трогай ее, не рассказывай ничего, она сама придет. Придет еще сильнее тебя уверует. Вот так он, как молчав в семье, и жена сама пришла. В Чихачево стала ездить и поменялась. Отношение к жизни поменялось. Человек, который, по словам Евтушенко, вот, дай Бог тебе жены, или как там, дай Бог тебе жену, что не передаст. Ладно, вспомню потом, скажу. В общем, чудеса-то они рядом. Можно рассказывать и рассказывать. А можно приехать и самому все увидеть и почувствовать. И посмотреть на свою жизнь, как она начнет меняться. Страстей-то у нас много, и зависти, и обида от гордости, серебролюбие. Тщеславие, конечно, серебролюбие, зависть — это страшное, конечно. Страшные страсти такие. Да. В общем, дай Бог тебе жену, чтобы любила даже нищим. По-моему, так сказал Евтушенко. К сожалению, сейчас у нас все перевернулось давным-давно с ног на голову, и жены заявляют мужьям, что они созданы для роскоши. Общаясь в соцсетях, смотря на своих знакомых подруг, они тоже хотят в теплые страны по морям, по волнам, кататься на яхтах, фотографироваться в купальнике, похвастаться. Только потом вот бывает, сердце неожиданно остановится, и человек идет в ад и отвечает перед Богом, чему же он посвятил свое время и жизнь отмеренное. Ой, я вообще на самом деле просто счастлив, что благодаря скорбям, которые до сих пор продолжаются, легкие скорби, все равно вот эти скорби заставляют нас не сворачивать и возвращаться снова и снова для того, чтобы подкрепиться в такие места благодатные, в которые пришли подвижники Тихона Луховского. Вот, и долго-долго молились, молили это место, которое сияет благодатью до сих пор. Конечно, в этом месте очень много болящих, бесноватых,
Ну, говорят старожилы, что раньше этого было еще хлеще, еще больше. Сейчас как-то все поразбежались в миру, беснуются, болеют. Все устраивает. Еще такой момент, что живя в миру и веря в Бога по-своему или не верит, человек все хорошо, и он не понимает почему. Просто на бесовских руках сатана им завладел. И зачем ему раненая птица? Она все равно уже подстрелена, никуда не денется. Поэтому человек и живет. Вроде есть покушать, есть где жить, есть где отдохнуть. Зачем ему церковь, зачем ему причащение? Зачем ему исповедь? Считает, что он безгрешный. Но если он поживет вот в таком месте, вся вот эта грязь, которая на самом деле в нем внутри обитает, которую он не хочет замечать, она полезет. И нередко человек просто убегает и больше сюда не возвращается. Но если его коснулся Господь сердца, то он вернется и захочет поменяться. И поймет, что та жизнь, которую он ведет в миру, она вообще не спасительна, вообще абсолютно не спасительна. Что нужно все-таки творить дела милосердия, и дела милосердия не от того, что у тебя избыток, да, как в Евангелии написано. Женщина-вдова дала 2 лепты, да, и она ждала больше, потому что отдала последнее. Действительно отдала больше, чем фарисеи и богачи, которые кидали там золото в кувшины. Кидали от избытка. Так вот многие женщины в храм несут свою одежду не потому, что они милосердные, хотя Бог им судья, нельзя осуждать, конечно, нельзя, а просто потому, что в шкафу места уже нету для новых вещей, хочется гардероб обновить, хочется новые тряпки. Вот она снова накупает там на 100, на 200, на 500 000 шматья, оденет пару раз и снова в храм несет, и думает, она такая прям благодетель. Надо поносить те вещи, которые есть, они же не вышли из моды, они красивые, новые, чистые. А те там 100, 200, 500 тысяч, которые ты потратишь на новую коллекцию, ну, хотя бы половину раздай. Ближним раздай, которые нуждаются. Может, сосед, может, соседка, может, инвалид какой, сидящий у храма. Может, полезно. В общем, ладно. Всего вам доброго, с Рождеством. Там пробовал почти 10 дней, может, чуть больше, не знаю, не считал. Он очень полезный, спасительный. Чувствуется, что не зря съездил. Полезно очень было покаяться, снова пересмотреть свою жизнь. Конечно, очень тяжело уйти от осуждения. Конечно, хочется осуждать грех, а не человека. К сожалению, не всегда это получается. В общем, дай Бог нам всех благ, здоровья духовного, душевного, конечно, телесного, чтобы были силы дойти до храма, принести покаяние, частиц святых Христовых таинств. Но берегите семьи, терпите друг друга. Если вы думаете, что вы разведетесь с мужем, будете жить в шоколаде, ну, не знаю. Я как-то видел обратное, что если оба веруют в Бога, посещают вот такие места, то они меняются. И обстановка в семье оздоравливается, семьи возрождаются.
бесплодным парам дает Господь детей, и ни одного, и зачастую даже не двух. А врачи только руками разводят. Чудо. А чудо начинается вот с таких мест, как Чихачево. С таких духовных людей, как отец Ионикий, который, несмотря на то, что патриарх снял с него сан, продолжает за него молиться. Вот такой вот у нас батюшка Ионикий. Дай Бог ему всех благ.